Здравствуйте. Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Спасибо вам большое за приглашение. Как обычно, нам приятно с вами видеться. Недавно Никольская обитель, 26 июля, принимала очень масштабное, можно сказать, грандиозное событие. Это крестный ход, посвященный 800-летию великого благоверного князя Александра Невского. Вот, расскажите подробнее об этом событии, как все проходило, поделитесь впечатлениями. Ну, для того, чтобы принять наших гостей, потому что делегация, это где-то 7 человек, приехала из Москвы, посещала ряд городов, история которых связана с именем благоверного князя Александра Невского. И, конечно же, нельзя было не приехать к нам, потому что Старую Ладогу также коснулась, наверное, судьба благоверного князя, потому что он сам основал здесь, по преданию, люди спорят, насколько мы можем указывать на то, что вот основал Александр Невский, но предание, а сама Старая Ладога, она все-таки очень древняя, да, и много чего не сохранилось письменно, каких-то письменных подтверждений, есть предание. Так вот, по преданию Александр Невский основал Никольский монастырь в память загиблых ладожан, те, которые воевали с ним в Невском сражении. И, конечно, для нас это событие было, можно сказать, эпохальным, потому что мы в этом видели некий знак, что благоверный князь вернулся к нам опять в Старую Ладогу уже в виде не прижизненном, да, все-таки в частице святых своих мощей, останков. Поэтому, конечно, мы очень готовились, мы очень переживали, но слава Богу, что нам удалось и отслужить богослужение, и приехали люди. Практически пустой храм не было. Мы не видели большого наплыва прихожан, но видели вот такой небольшой ручеек. Постоянно в храме кто-то находился, кто-то подъезжали люди с детьми. Очень было приятно, что брали иконочки, которые специально были изготовлены к этому событию, раздавались каждому. Поэтому событие знаковое, событие очень интересное в жизни нашего монастыря. И вы знаете, как-то вот нам показалось, что что-то должно поменяться в хорошую сторону после этого крестного хода. Поэтому хочу поблагодарить братьев, прихожан, которые готовились, которые украшали храм, которые участвовали в этом знаменательном мероприятии. Ну и, конечно, будем надеяться, что, опять же, когда-нибудь Александр Невский посетит нас, опять же, снова. Еще раз. Ну а в целом, какое настроение царило? Очень торжественное, и действительно вот такое было внутреннее ощущение, что мы соприкасаемся с нечто родным для нас. Вот это точно было у каждого в сердце. И вот этот храм как-то все время был у меня в душе, так скажем. И с этого года, вот зимой я приехал с таким большим промежутком времени, но вот приехал зимой и посещал его несколько раз. Он меня привлекает в первую очередь, своей именно стариной древней, в том, что это монастырь построен при непосредственном участии по указанию Александра Невского, и то, что это именно памятник воинской славы. Вот это меня очень, так сказать, привлекает. А вы продолжаете знакомиться с местными святынями. Недавно вместе с братьями побывали еще в одном удивительном месте. Это в Свято-Троицком мужском монастыре, который находится в Владимиропольском районе Ленинградской области. Поделитесь вашими впечатлениями от этого удивительного места. Мы, конечно же, посетили эту святыню. Мы общались с наместником Александро-Сверского монастыря, поговорили о наших жизнях, потому что монашеские обители, они в чем-то похожи между собой. Конечно же, это история, это неимоверная красота, которую мы увидели у стен монастыря. Это, конечно, намоленность и прочее, прочее. То есть, конечно, соприкасаясь с такими местами, ты невольно задумываешься о многом. Ты проводишь некий анализ своей жизни. Поэтому, слава Богу, что Александр Сверский допустил нас до себя, чтобы мы могли помолиться возле его мощей и также попросить за наш монастырь, чтобы как-то тоже жизнь у нас более-менее наладилась в лучшую сторону. А я хочу сказать, что у нас есть небольшой сюжет
на тему Александро-Свирского монастыря. Давайте его посмотрим, а потом перейдем к вопросам наших телезрителей. Свято-Троицкий, Александро-Свирского мужской монастырь – один из древнейших монастырей русского севера и самый обширный в области по числу входящих в него строений. В 2006 году он отметил свое 500-летие. Несмотря на то, что по некоторым источникам он был образован все же в конце 15 века, а по другим источникам, что он отмечал свое 500-летие в 2008 году. Монастырь этот был основан в малолюдном лесном крае среди поселений Карел, Вепсов и Чуди. С самого начала он состоял из двух построенных рядом комплексов – Троицкого и Преображенского. Их связывает полукилометровая дорога, идущая вдоль Рощинского озера. Расположен монастырь на замечательно красивом высоком песчаном берегу в окружении прекрасных сосновых лесов Ладынопольского района. Когда-то монастырь имел уникальное хранилище древних рукописей и превосходную библиотеку. К сожалению, монастырь был разорен вскоре после Октябрьской революции, в храмах размещались больница и тюрьма. А сейчас Троицкая часть закрыта для посещений, так как в ней идут реставрационные работы. И из бывших келий, как мне сообщили строители, будут сделаны гостиницы. Отец Филарет, пришло время перейти к ответам на вопросы наших телезрителей. Посмотрел программу про семейные ценности. Хочу рассказать свою историю. Мне 35 лет. Детство провел во дворе с ребятами и девчонками. И так получилось, что с того времени сохранил дружбу с подругой. Она мне как сестра. Мы до сих пор встречаемся как приятели, общаемся. Но окружающие нас осуждают и не верят, что между мужчиной и женщиной может существовать дружба. Моя супруга ревнует к ней, муж моей подруги тоже недоволен нашим общением. Скажите, пожалуйста, с точки зрения христианства, может быть дружба между мужчиной и женщиной? Ну, безусловно, мы видим, что в нашей жизни есть некие ценности, которые мы не связываем с близким отношением. Допустим, любовь родителей к своим детям, любовь детей к своим родителям. И в нашей жизни мы общаемся с коллегами, с друзьями, с подругами, именно как друзья, не как близкие, нечто близкое, да, когда мы говорим, допустим, о супругах, потому что здесь совершенно другой уровень взаимоотношений. Поэтому, отвечая на последнее, возможно, конечно же, возможно, и мы это видим из Священного Писания, и у Господа Спасителя у нас были знакомые, хорошие друзья, с кем он общался, это и те женщины, которые служили ему своими имениями, как написано в Священном Писании. Поэтому здесь, конечно, немножко такое грубое сравнение, но еще раз хочу сказать, когда здесь не подмешивается некая страсть человеческая, да, которая очень много чего портит, а когда есть дружественные, теплые, хорошие отношения, как между братьями, как между сестрами, это существует, поэтому ничего страшного нет. А отношения других, ну, здесь, вы знаете, надо всегда стараться так, чтобы твоя жизнь, твое поведение никогда никого не искушало. Вот это первое, да, то есть внимательно относиться, с одной стороны, к своей чести, достоинству, что о тебе скажут люди. А с другой стороны, мы видим, что часто люди осуждают другого человека, не имея на то основания. Вот здесь уже грех с другой стороны, когда человек, осуждающий что-либо или кого-либо, он нарушает заповедь «Не суди, да не судим будешь». Потому что вот осуждающие, они не верят, что может быть дружба. Это субъективное их мнение, но я хочу сказать, что, конечно же, есть хорошие, нормальные отношения. Мы, приходящие в Церковь Христову, участвующие в богослужении, когда прихожане друг друга знают, когда они общаются, здесь, я думаю, что пример для всего остального. И в продолжении темы, тоже на тему дружбы. Обращается молодой человек из Красноярска. У меня есть лучший друг, с которым мы дружим с детства. Были просто не разлей вода.
Но некоторое время назад он практически перестал со мной общаться. Дело в том, что я увлекаюсь изобразительным искусством и музыкой, тогда как он занимается боксом. И ребята из его компании стыдят его за то, что он со мной общается, так как они считают мои увлечения не мужским делом. А когда мы уезжаем в деревню, у нас дача по соседству, там он со мной общается как раньше. А в городе снова перестает со мной общаться и стыдится меня перед своими приятелями. Скажите, стоит ли мне вообще дальше с ним общаться? Это чисто субъективное ваше решение. Здесь советовать ничего не могу. Но если люди знают друг друга хорошо, если они общаются, нет нет такого, может быть, увлечения, о чем сейчас говорили. Увлечение искусством, оно нисколько не порочит человека, наоборот, это некий, наверное, тонкий взгляд на жизнь, потому что всегда поражаешься художникам, всегда поражаешься людям искусства, которые через свое видение несут людям прекрасное. И недаром те, кто едет, посещает всевозможные выставки, картины, музеи, восхищаются теми или иными произведениями, если они, конечно, тоже воспитывают в человеке нравственность, любовь к возвышенному, когда это искусство не развращает человека, тогда, конечно, мы это искусство принимаем, может быть, даже и используем в нашей назидательной какой-то жизни. Вот. А все, что между ними, здесь надо просто определиться и решить, насколько эти друзья, насколько увлечение, может быть, их соответствует самому предмету дружбы. Ведь дружат люди не из-за того, кто чем занимается, а дружат, наверное, совершенно в иной плоскости. Когда тебе трудно, тебе друг поможет. Когда у тебя есть необходимость у кого-то заручиться помощью, тебе, конечно же, придет эта помощь со стороны человека, близкого для тебя. Поэтому решать надо самим. Каких-то практических советов, думаю, тут давать не надо. Вот как я понял из контекста этого обращения, что в обществе существует стереотип, что вот музыка, искусство – это не мужское дело. В обществе много очень стереотипов, поэтому мы уже привыкли, что троллейбус водит женщина. Мы, кстати говоря, привыкаем к тому, что авиалайнер тоже может быть пилотом девушка, да. Поэтому тут стереотипы, они меняются со временем. Спасибо. А следующий вопрос связан с наукой. Михаил из Петербурга спрашивает. В Священном Писании сказано, что Бог творит все живое, и только Бог может это делать. Сейчас человеческий прогресс дошел до того, что люди начинают создавать бактерии в лабораториях. А ведь это живые организмы. Скажите, как церковь относится к такому явлению? Церковь призывает все здравые силы, в том числе научные круги, относиться к этому с некой осторожностью, потому что когда человек вторгается в мир, который не совсем ему понятен и известен, а тем более неизвестны последствия, то, конечно же, здесь нужно соблюдать некую осторожность в определенных действиях. Понятно, что сама бактерия – это живой одноклеточный организм. Если мы берем вирусы, то до сих пор ученые спорят, что же такое вирус, потому что вирус навряд ли можно отнести к неким живым существам. Поэтому вопрос здесь в том, что исследование, работа с этим биоматериалом, если можно так сказать, всегда должны быть направлены на некий созидательный характер. Почему? Потому что зачастую, куда вторгается человек, к сожалению, почему-то всегда появляется проблема разрушения и вреда. Куда бы человек ни пришел, допустим, в определенном районе или области есть своя экосистема. Вот сколько тоже читал, смотрел, да. И человек, бывает, в эту экосистему приводит какой-то вид, популяцию животных, который начинает истреблять исконно живущих там, допустим, животных или насекомых, и полностью меняет, так сказать, положение, облик той области, меняется экосистема и прочее, прочее. То есть здесь нужно всегда очень аккуратно относиться, в том числе и вот этот вот микромир, да, когда человек изобрел, телескоп, взглянул на капельку воды, увидел, что там целая вселенная. Вот, наверное, надо поступать так, чтобы человек
вторгаясь в эту микровселенную, не нарушал тех законов, той гармонии, которая изначально была заложена Господом. Потому что Господь для нас является, конечно же, Творцом, Он первопричина всего живущего. И даже человек, который пытается что-то создать, он всегда берет живой биоматериал, который кто-то создал, кто-то, говорю с большой буквы. Поэтому из камня бактерию человек никогда не сделает. То есть в любом случае изначально человек берет какой-то биоматериал, и уже итогом его манипуляций должно быть вот то, что встраивается в рамки нравственности, в рамки сохранения вообще человеческой жизни и прочего. Поэтому, конечно, человек во многих сферах продвигается. Вопрос другой, насколько человек, продвигаясь и изучая глубину мироздания, возвышается сам внутри, соблюдает нравственные нормы и критерии, по которым необходимо жить, да, и выстраивает свое отношение к окружающим. Вот это самое важное, о чем должен помнить любой ученый, вторгающийся вот в этот микромир, который действительно является творением Создателя. Спасибо. Так, следующий вопрос. Спрашивает Надежда из Волхова. Отец Филарет, меня с молодости мучает одна история. Это было еще в 80-е годы. Считается, что на Пасху нельзя заниматься домашней работой. Этот день нужно посвятить Богу. Однажды я совсем забыла про этот праздник и красила окна в этот день дома. Моя мама меня за это отругала. Она была верующая, несмотря на советский период. Скажите, я тогда совершила грех? В любом случае, все поступки человека, они проходят через призму 10 заповедей. «Я Господь Бог твой, да не будет у тебя других богов, да, не сотвори себе кумира» и прочее, прочее. И вот одна из этих заповедей гласит, что человек должен почитать день субботний. Почему суббота? Потому что вы должны понимать, декалог был дан в Ветхом Завете, там был свой календарь, свое летоисчисление, в том числе для еврейского народа выходным днем была суббота. Это то, что для нас сегодня воскресенье. Но когда пришел Христос, когда Бог стал человеком, когда Бог воскрес из мертвых, да, и даровал человеку будущую жизнь, то христиане перенесли вот этот вот смысл почитания Бога в определенный день, да, особое отношение к дню перешло на воскресный день. Поэтому здесь мы должны понимать, что да, Господь нам дает возможность 6 дней работать, трудиться. В эти дни, конечно же, мы о Боге должны всегда помнить. Мы освящаем свою жизнь молитвой. Есть церковные какие-то праздники, евангельские события, которые есть в церковном календаре. Но заповедь, которая призывает, что в один день мы должны утром прийти в храм, в один день в определенный мы должны как бы отрешиться от всей своей суеты, и, наверное, побыть с Богом в единении и вот в таком вот непосредственном общении. Поэтому, конечно, христиане воскресные дни, большие праздники, конечно же, стараются не заниматься дома какими-то делами, связанные с хозяйством. Хотя сегодня, знаете, такой мир. Поэтому, когда человек утром пришел на службу, помолился, причастился, да, вместе со своей семьей, вернулся домой и, допустим, там забросил стирать какое-то свое белье, да, или там что-то еще по дому. Здесь никакого греха нет. Но, вы знаете, вот грех будет тогда, когда человек будет специально это делать, специально нарушать. Он бы мог пойти в церковь, а не пошел. А что касается этой ситуации, то, конечно, надо пойти к священнику, покаяться, что человек грешил, согрешил, нарушая святость вот воскресного дня или праздника, о чем здесь говорится. Что человек просто забыл, что в этот день праздник. Ну, вы знаете, грехи есть вольные, есть невольные. Есть грехи, которые мы иногда по забвению не помним. Поэтому всю нашу жизнь, конечно, нужно анализировать, нужно всегда помнить, потому что любой поступок, он не проходит без следа. Спасибо. Дальше поступил философский вопрос. Его задала Анна из Екатеринбурга. В Священном Писании сказано, что наша земная жизнь – это подготовка к жизни вечной. Если это так, значит, после смерти наша душа будет существовать миллиардов лет и гораздо больше. И скажите, пожалуйста, отец Филарет, почему в таком случае наша земная жизнь такая короткая по сравнению с жизнью вечной? Или в том мире время идет по-другому? Вообще, мы читаем в свойствах Божьих об одной вещи, что Бог является
существо неограниченное во времени. Когда появилось время? Время появилось тогда, когда Создатель сказал: да будет свет. Вот когда появилось светило, тогда появилось и день, и ночь, утро и вечер. А что касается вечности, то там времени не существует. Это вечное пребывание или в блаженстве, или, да, вот о чем говорит в Священном Писании, в вечном мучении. Там нет такого понятия, как летоисчисление, недели, месяцы. Там вечность, там бесконечность. Поэтому здесь нужно говорить о том, насколько мы будем приготовлены к этой вечности, насколько мы, пройдя нашу жизнь, честно или нечестно, совершая заповеди или пропуская их мимо себя, насколько мы будем готовы в вечности пребывать или в чистоте, или наоборот, да, не совершенно в ином состоянии. Поэтому здесь вопрос философский, но с другой стороны христианство это объясняет очень легко, потому что там не будет ограничения во времени. Это бесконечность. То есть там другие законы действуют. Где-то есть такое понятие, что мы на этой земле гости. И вот эта временная жизнь, она дана нам для того, чтобы человек определился, с кем он хочет быть в вечности. А вечность – это вечное пребывание, я еще раз хочу сказать, или в радости, в блаженстве, или наоборот, не имея этого блаженства, человек лишает себя этого ощущения, этого состояния, потому что рай или ад – это состояние души. Царство Божие, Господь говорит в Евангелии, внутри вас есть. Поэтому душе никогда не будет скучно в том мире. Просто нет, опять же, слышался стереотип в обществе, что люди думают, рай – это на облаках, а ад – это где-то в котле. Где... Да, это совершенно реально. Другая реальность, другой мир, другие ощущения, другие законы, совершенно другое общение. Поэтому то, что там все-таки это будет не просто уйти, знаете, в небытие, как есть в неких религиозных системах, да, когда человек должен раствориться в ничем. А все-таки человек, сохраняя свою личность, идентичность, он наследует именно то, что он соберет в этой жизни. Это основной постулат христианской веры. Поэтому душе там никогда не наскучит, наоборот, она будет наслаждаться именно тем, к чему всю жизнь свою стремилась. К чистоте, к святости, к богообщению и прочее. Спасибо. Так, обращается Леонид из Москвы. Скажите, пожалуйста, отец Филарет, как церковь относится к тому, что тело Ленина до сих пор не передали земле? Что говорит церковь по этому поводу? Очень много дискуссий по этому вопросу. Вот. Но, если я не ошибаюсь, существует некое завещание, в котором Ленин все-таки говорит о том, что его необходимо предать земле. Он даже, по-моему, даже сказал, где он хочет быть похороненным. Первое. Второе, конечно, это грубое вмешательство, некое языческое такое действие, да, вмешательство вообще в череду нашей жизни. Потому что, как сказано в Священном Писании, «Ты земля, еси, в землю отыдешь». То есть ты земля, мы земля. Мы пепел, мы прах. Поэтому, когда заканчивается наше земное пребывание, мы, понятно, родственниками, близкими людьми погребаемся в земле. Поэтому, конечно, здесь нужно, наверное, чтобы прошло время и воля этого человека, покойного, была исполнена, человек должен быть погребен, как все остальные. Это не, понимаете, человек не является, даже такой человек, не знаю, очень много толков об этом, но в любом случае человек не является предметом для того, чтобы его рассматривали, тем более уже совершенно умерший, что там есть настоящего, мы не знаем с этим телом. Поэтому, конечно же, придет время, и, наверное, история восторжествует, и человек будет погребен, как все остальные. Ну, то есть церковь не одобряет вот это вот? Ну, конечно, это не есть хорошо, это не есть закон жизни. Вопрос другой, почему в церкви почитают святые останки, святые мощи. И здесь тоже вопрос совершенно иной, потому что мы приходим к останкам святых угодников Божиих как к некому сосуду, в которых обитала благодать. Не все, кстати говоря, святые извлекаются из земли. Давайте мы вспомним Ксению Блаженную, Иоанн Кронштадтский, Сергий Герман Валаамский. Эти останки этих святых находятся под спудом, их не
выкапывают назад. Но то, что иногда происходит очень часто, допустим, был похоронен святой в какой-то церкви, начали ремонт, провалилась земля, оказалось, что останки святого находятся в этом месте, где строители что-то делали. То есть есть некие знаки, которые показывают, что для почитания останки можно вынимать, и люди приходят к ним как к святыням. А вот по каким критериям вообще церковь причисляет к лику святых? Это, конечно, глубокая христианская жизнь, жизнь по Боге, это самое главное. Даже наличие чудес не является доказательством, что человек является святой. Хотя там в западной традиции хотя бы одно чудо должно совершиться. А в христианской традиции нет. Это, конечно же, жизнь по Боге и свидетельство людей, которые могут, как бы сказать, засвидетельствовать то, что человек жил христианской жизнью, когда он не просто жил, а еще, имея такие некие, может быть, подвиги, да, угодил Богу и людям своей честной жизнью, благочестивой жизнью. Спасибо. Так, следующий вопрос от Елены из города Ставрополь. Отец Филарет, в одной из прошлых передач вы говорили о том, как победить в себе такие страсти, как уныние, чревоугодие, разгульный образ жизни. А скажите, пожалуйста, а как побороть в себе гордыню и тщеславие? Из-за своей гордыни я не могу найти себе мужчину, а мне уже за 40, и вообще мне это мешает по жизни. Вот как с этим справиться? Любой грех, любая страсть, она, конечно же, вредит человеку, и в этом вопросе мы видим, как это получается. Сама гордость, тщеславие – это превозношение над другими. Гордость заключается к тому, что мне никто не нужен. Я сам по себе критерий всего, и другие люди мне совершенно не нужны. То есть здесь необходимо бороться с этим чувством только через призму служения другим, помогать другим бескорыстно, и, конечно же, знать свое место в этом мире, потому что человек – существо совершенно, можно сказать, слабое, человек – совершенное существо, мало что могущее сделать для себя. Вот сегодня то, что происходит в нашем мире, да, вот этот вот коронавирус, который нам долго еще будем говорить, вот он прекрасно показывает, что человек не, так сказать, уязвимый, можно так да, сказать. он не является мерой всего, как говорили философы, да, а все-таки тоже он зависит от чего-то, он зависим от погоды, зависим от каких-то обстоятельств жизненных, от душевного расположения. Поэтому гордость, тщеславие, конечно, побеждается смирением, когда человек все-таки осознает место в этом мире и старается жить в гармонии со своими близкими, старается не превозноситься, старается не завидовать, старается не обижать никого, да, не осуждать, потому что все это рождает гордость, когда я над всеми, я критерий правильности, праведности, когда мое слово последнее. И зачастую такой человек, он совершает очень много ошибок, он отталкивает от себя людей. Не просто человек не может создать семью, а вообще чисто в человеческом, с таким человеком не хочется общаться. Когда не слышат твою волю, когда не слышат твои слова, твое мнение, твое видение. Потому что человек в любом случае, используя коммуникации, да, человек общается с другими и, имея, может быть, свое какое-то мнение, он всегда должен быть услышан другой стороной. А гордость, тщеславие, превозношение над другими – это все те качества, которые не дают человеку, наверное, где-то какой-то простоты. Простоты в суждениях, желание уступить кому-то, да, даже в тех, вот почему говорят, там в споре рождается истина. Я не знаю, насколько это правильная позиция, но спорить с гордым человеком, совершенно не желающим тебя услышать, я считаю, в этом нет никакого смысла. Когда нет диалога. Такой человек, наверное, обречен на одиночество. Это жизнь покажет. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную беседу. И в конце нашей программы по традиции я вас попрошу обратиться к телезрителям с напутственными словами. Дорогие братья и сестры, мы продолжаем с вами шествовать по жизненному пути. Пускай Господь хранит нас от бед и от печалей. А если какие-то жизненные ситуации мы будем с вами встречать, то давайте их будем преодолевать терпением и любовью к Господу. Потому что слова апостола, они сказаны также для каждого из нас. «Все могу укрепляющими о Господе Иисусе». «Все могу я победить, если Господь будет в моем сердце». Храни вас Господь. Спасибо вам огромное. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, если у вас есть вопросы, можете задать их игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.